반갑습니다. Рад встрече с вами. 인사를 배워놔야 되는데. Да, он говорит, надо на русском выучить приветствие. 오늘 제목이 뭐죠? Итак, какая сегодня тема? 네, 기도로 모든 것을 하라라는 Да, 제목입니다. сегодняшняя тема «Делай все молитвой». 에베소서 6장 18절 말씀입니다. Ефесянам 6:18. 지난주 말씀 기억하십니까? Вы помните слово на прошлой неделе? 지난주 언약에 대해서 함께 말씀을 나눴죠. Да, на прошлой неделе мы говорили насчет завета. 언약은 우리가 이루는 것이 아니라 하나님이 이루신다. Завет — это не то, что мы совершаем, это то, что Бог совершает. 그래서 모든 사건과 일들 속에 하나님의 언약을 찾아내라 말씀드렸습니다. Поэтому было слово, что во всех обстоятельствах, во всей работе найди Божий завет. 오늘은 기도에 대해서 함께 말씀을 나누기를 원합니다. И сегодня я хочу с вами поделиться словом насчет молитвы. 인간과 동물의 차이가 있다면 그거는 바로 신앙이 있냐 없냐의 문제입니다. Есть разница между животными и человеком. Это есть вера или нет веры. 요즘 개가 사람만큼 대접받는 시대입니다. Вот сейчас такая эпоха, когда животные, некоторые, они живут как люди. 오히려 개가 더 대접을 받습니다. Ну вот и бывает такое, что там собака живет лучше, чем человек. 한 가정에 아빠가 집에 들어가면은 쳐다도 안 봅니다. 집에 들어가면 쳐다보지 않는다. 가족들이 아빠 보지도 않는다. Есть такие семьи, где животные там есть. И, к примеру, когда отец семейства приходит, на отца не обращает даже внимания, все внимание на животного. 근데 개는 아빠보다 더 사랑을 받습니다. То есть, получается, собака получает любви больше, чем отец семейства. 아무리 대접을 받아도 개는 영적인 존재가 아닙니다. Но какая бы там собаку, как бы она ни жила, она не духовное творение. 개가 기도하는 거 봤습니까? Вы когда-нибудь видели, чтобы собака молилась? 인간과 동물의 차이는 바로 영적인 존재냐 아니냐입니다. Разница между животным и человеком в том, что есть вера или нет веры. 인간은 영적인 존재이기 때문에 하나님을 향해서 기도하는 겁니다. Поскольку человек является духовным творением, то он Богу молится. 모든 종교에는 기도가 다 있습니다. И во всех религиях есть молитвы. 왜 그러냐? 하나님을 떠난 인간이 하나님을 찾아가려는 본능에서 나오는 것이 기도입니다. Почему? Потому что человек, который отошел от Бога, он в любом случае пытается найти Бога. И вот они, пытаясь найти Бога, во всех религиях есть молитвы. 종교마다 다 기도가 있죠. Да, вы же согласны, что во всех религиях есть свои молитвы. 천주교 같은 경우에는 기도문을 보고 읽기도 하고 또 성부와 성자와 성령 성호를 그리기도 합니다. Вот, к примеру, если мы там говорим католическая церковь, у них есть тоже своя молитва, потом у них есть вот этот, они там крестятся, тоже есть своя молитва. 불교 같은 경우에는 이렇게 절을 하면서 기도를 합니다. А, к примеру, буддисты, они вот кланяются, они наклоняются и таким образом молятся. 이슬람교 같은 경우에는 하루에 5번 정시 기도를 합니다. Если мы говорим про ислам, то они 5 раз в день молятся. 저는 잘 몰랐는데 보니까 시간이 늘 정해져 있는 게 아니라 이렇게 바뀌더라고요. Но вот как я вижу, что мусульмане вот, не всегда прям по времени, то есть иногда они меняют время, не всегда прям совпадает. 그리고 유대인들은 하루에 3번을 기도합니다. А, к примеру, иудеи, евреи 3 раза в день они молятся обязательно. 해 뜰 무렵 또 해질 무렵 그리고 밤에 기도합니다. То есть получается, да, ну, утро, день и ночью перед сном. 유대인들은 그 기도할 때 그 기도가 예배하고 같이 이렇게 들려지는 기도입니다. И иудеи, к примеру, когда они молятся, это не просто молитва, они это как богослужение проводят, и там во время этого богослужения они молятся.
그리고 여러분 아시는지 모르겠는데 남녀 호랭개교라고 아십니까? Нахуй. 넘어갑시다. Не. Намагався, да. 이렇게 종교마다 다 기도가 있어요. То есть в каждой религии есть молитвы. 그런 기도도 다 응답이 되어집니다. И все эти молитвы получают ответы. 왜 그러냐? Почему так? 사단도 응답을 줄 수 있기 때문에 그렇습니다. Потому что сатана тоже может дать ответ. 대구에 유명한 절이 있습니다. Вот в Тегу есть такой очень знаменитый шаман. 팔공산이라는 산에 가면 그 동화사라는 절이 있습니다. Я прошу прощения, Чоль это монах. То есть вот если вы пойдете на гору Пальгонсан, то там есть вот этот монах, очень известный. 그 팔공산 꼭대기에 가면은 갓바이라는 모자를 쓴 부처가 있습니다. И вот если тоже вы пойдете на Катпави, тоже есть такая гора, там тоже есть такой монах, он там шапку одевает, его видно. 거기 기도하면 응답을 많이 받는가 봐요. И очень много людей, кажется, там получают ответы. 거기 가면은 이렇게 넓은 터가 있는데 거기에 사람들이 앉아서 막 기도하고 있습니다. То есть там есть такое как бы пространство, многие люди туда садятся, и они там молятся. 이제 대입 수능이 얼마 남지 않았습니다. И вот потом они очень много получают ответов. 지금 가면은 사람들 엄청 많습니다. И вот даже если сейчас вы пойдете туда, там много людей собираются. 응답이 없는데 그렇게 산을 올라가서 거기서 기도하겠습니까? То есть вот они, у них нет ответов, поэтому они поднимаются на гору, чтобы получить ответ. 종교에도 응답은 있습니다. То есть в религиях там тоже есть ответы на молитвы. 그런데 그 배후에는 사단이 역사하고 있다라는 것이죠. Но как бы фон, кто за этим действует, это действие сатаны. 종교적인 기도와 복음적인 기도는 차이가 있습니다. Есть разница между евангельской молитвой и религиозной молитвой. 기독교는 복음이라고 이야기를 합니다. Вот в церквях мы говорим о Евангелии, о евангельской молитве. 다른 건 이제 종교라고 하죠. Ну и есть, конечно же, и религия. Это немножко другое. 복음과 종교의 차이는 시작이 다릅니다. Разница между религией и Евангелием в начале. Начало. 종교의 시작은 인간으로부터 시작합니다. Начало религии с человека. 인간이 하나님을 찾아가려는 그 본능에서 만들어진 게 종교입니다. То есть человек пытался найти Бога. И вот таким образом была создана религия. 그러다 보니까는 기준이 뭐냐? 행위입니다. 행동. Значит, стандарт в религии – это поведение, Вот. дела. 열심히 착하게 살아야지 구원받는다라고 하는 게 종교입니다. Что такое религия? Люди так говорят: если я буду добрый, буду прилежно все делать, буду хорошо жить, я получу спасение. Так думают. 종교는 구원을 지금 확인할 수가 없습니다. И в религии они так говорят: сейчас у меня нет спасения. То есть они не могут утвердиться, подтвердить свое спасение. 왜냐하면은 앞으로 살아가면서 내가 나쁜 짓 할 수 있기 때문에. Почему? Потому что они так думают: ну, возможно, в будущем я могу какое-то плохое действие, что-то плохое сделать, поэтому сейчас у меня спасения нет. 종교의 시작은 나로부터 시작하는 겁니다. То есть начало религии всегда с меня. 복음은 뭐냐? 하나님으로부터 시작되어지는 겁니다. А что такое Евангелие? Все начинается с Бога. 내가 착하게 살고 내가 열심히 살아서 예수 믿게 되는 것이 아니죠. То есть я не обязательно мне верить в Иисуса, я и так могу жить доброй жизнью, могу что-то делать, хорошие вещи. 어느 날 하나님의 은혜가 임해서 믿어지는 겁니다. То есть я так жил, не верил в Иисуса, но однажды на меня сошла благодать. 종교는 구원을 이루려고 애를 쓰지만 복음은 구원을 받고 시작하는 겁니다. А что такое религия? Я прилагаю усилия, чтобы получить спасение. Евангелие, Бог дает мне благодать, и я получаю спасение. 그래서 종교적인 기도와 복음적인 기도는 차이가 있습니다. Поэтому есть разница между религиозной молитвой и евангельской молитвой. 종교적인 기도는 나의 욕심 또 나의 욕구를 채우기 위해서 하는 것이 종교적인 기도입니다. Значит, что такое религия? Она основывается на моем усердии, на желании восполнить мои нужды. Вот это и есть религиозная молитва. 야고보서 4장 2절 3절 말씀에 보면 잘 나오고 있습니다. Вот если вы посмотрите Иакова 4 главу, 2-3 стих, тут все хорошо объясняется. 한번 읽어보겠습니다. Давайте все вместе прочитаем. Давайте все вместе. «Желаете и не имеете, убиваете и завидуете, и не можете достигнуть.
Перепираетесь и враждуете, и не имеете, потому что не просите. Просите и не получаете, потому что просите не на добро, а чтобы употребить для вашего, наверное, с переводом, ну, в общем, да, чтобы, наверное, восполнить ваши вожделения. 하나님께 응답을 받지 못한 이유가 뭐냐? 기도가 다 자기의 정욕을 위해서 기도하는 겁니다. Причина, почему люди не могут получить благодать от Бога, потому что они молятся только за себя и за восполнение своих нужд или вожделений. 이게 종교적인 기도입니다. То есть вот это и есть религиозная молитва. 오늘 우리 언영이가 기도했는 것처럼 나를 위해서 물질, 건강 이런 걸 추구하는 게 바로 종교적인 기도입니다. Вот сегодня Ремнант Иньони, она молилась, что пусть сейчас во время богослужения мой успех, мое здоровье, все вот это мое не станет приоритетом. 오늘 기도 속에 메시지가 다 나왔어요. То есть уже вот в той молитве была как бы часть послания сегодняшнего. 복음적인 기도는 뭐냐? А что такое евангельская молитва? 복음적인 기도는 모든 일과 사건 속에 하나님의 숨겨진 계획을 찾는 게 복음적인 기도입니다. Евангельская молитва, когда во всех событиях, происшествиях, работе мы находим сокрытый Божий план. 그래서 마태복음 6장 33절에 말씀하고 있죠. Поэтому Матфея 6:33 сказано. 같이 읽겠습니다. Давайте вместе прочитаем. «Ищите же прежде Царство Божьего и правды Его, и это все приложится вам». 그러니까 먼저 그의 나라와 그의 의를 구하게 될 때에 모든 것을 더하여 주신다 말씀하셨습니다. Здесь сказано, что когда мы будем искать прежде Царство Божьего и правды Его, тогда все остальное, оно приложится. 하나님의 뜻과 하나님의 계획을 찾으면 그 방향이 맞으면 나머지 의식주는 다 채워지게 되어 있습니다. То есть, когда я ищу Божий план, Божью волю и следую за этим, как мое направление, тогда все остальное, все, что мне надо, оно приходит, оно прилагается. 나를 위한 기도는 종교적인 기도입니다. То есть молитва ради себя – это есть религиозная молитва. 하나님의 뜻과 계획을 위한 기도는 바로 복음적인 기도입니다. Молитва за Божью волю, за Божий план есть евангельская молитва. 하나님의 뜻과 방향만 맞으면 나머지는 하나님이 다 채워주십니다. То есть если я выровнял свое направление с Божьей волей, с Божьим планом, тогда все остальное Бог восполняет. 한국 남자들은 다 군대를 다녀오지 않습니까? Вот один мужчина, он был в армии, сходил в армию. 저도 군대를 다녀왔습니다. Я у тебя тоже был в армии. 군에 가니까는요, 옷도 주고 밥도 먹여주고 재워줘요. То есть вот, когда вы идете в армию, там все вам дают. Одежду дают, все нужды восполняют, ответственность берут, кушать дают. 돈 하나도 안 내고 И даже не надо ни за что копейки платить. 월급 받아가면서. Более того, ежемесячно что-то получаешь. 왜 그렇습니까? Какие-то деньги. Почему так? 국가가 원하는 일을 하고 있기 때문에 국가에서 책임지는 겁니다. Потому что я делаю ту работу, которую желают, которая подходит моему государству. Поэтому государство полностью берет ответственность за меня. 여러분들이 정말 하나님의 일을 한다면 하나님이 여러분들의 모든 삶을 책임지시는 겁니다. Если вы будете делать Божью работу, тогда Бог возьмет всю ответственность за вашу жизнь. 그래서 기도 중의 기도는 하나님의 뜻을 찾는 기도입니다. Поэтому молитва из молитв найти Божью волю. 하나님이 가장 원하시는 것을 위해서 하는 기도가 가장 좋은 기도입니다. Поэтому та молитва, где я ищу то, что Бог желает, это та молитва, которая Богу угодна больше всего. 그럼 첫 번째로 기도할 때 어떤 일이 일어나냐? И первое, когда мы молимся, что происходит? 우리가 기도하면 영적으로 많은 일들이 일어납니다. Когда мы молимся, происходит много духовных действий. 우리가 지금 이 시간 기도를 하면 천사가 하나님 앞에 기도를 가지고 올라갑니다. Вот мы сейчас, когда с вами будем молиться, тогда ангелы приходят и действуют в нашей жизни. 요한계시록 8장 3절 4절 말씀 같이 읽겠습니다. Давайте вместе прочитаем Откровение 8:3-4. Давайте прочитаем. «И пришел иной ангел, и стал перед жертвенником, держа золотую кадильницу. И дано было ему множество фимиама, чтобы он с молитвами всех святых возложил его на золотой жертвенник, который перед престолом. И вознесся дым фимиама с молитвами святых от руки ангела пред Богом». 4절 말씀에 그 향기가 성도의 기도와 함께 천사의 손으로부터 하나님 앞으로 올라간다 그랬습니다. Вот в 4 стихе сказано, что все молитвы святых ангелы их берут и приносят их пред Богом.
우리가 이 시간 기도하면 천사가 옆에 있다가 그 기도를 받아서 하나님 앞에 가지고 올라가는 겁니다. То есть, когда мы с вами молимся, ангелы берут нашу молитву и возносят ее к Богу. 하나님이 그 기도를 받으셨습니다. И тогда Бог принимает эту молитву. 이제 하나님께서 성삼위 하나님으로 역사하시는 겁니다. И что происходит? Происходит действие триединого Бога. Триединый Бог. 단어 다 맞죠? Кое-да. 거의 다. 네. 성삼위 하나님 역사하시는데 먼저 하나님은 성부 하나님은 말씀으로 역사하시죠. Что значит действие триединого Бога? Первое. Бог Отец дает Слово, действует по Слову. 지난주에 우리 말씀을 나눴던 것이 하나님은 말씀을 주시고 그 말씀대로 이루십니다. Вот как мы говорили с вами в прошлый раз, Бог свое Слово дает и сам его свершает. 우리가 기도하는 것은 그냥 기도하는 것이 아니라 하나님의 말씀을 붙잡고 기도하는 겁니다. Поэтому мы молимся не просто молимся, мы, держась за Слово, молимся. 우리가 하나님의 말씀을 붙잡고 기도할 때에 하나님은 그 말씀을 이루시는 겁니다. Поэтому, когда мы, держась за Слово, молимся, Бог это Слово свершает. 기도 응답이 뭐냐? Что такое ответ на молитву? 기도 응답은 하나님의 말씀이 성취되어지는 것이 기도입니다. Ответ на молитву, когда Бог совершает свое Слово. 그리고 우리가 기도할 때에 성삼위 하나님이 성부 하나님은 말씀으로 역사하시고 성자 예수님은 세 가지 저주를 완전히 해결하십니다. Поэтому, когда мы молимся, Бог Отец совершает свое Слово, а Бог Сын разрушает 3 проклятия. 우리가 절대 해결할 수 없는 세 가지 문제가 있죠. То есть у нас есть 3 проблемы, которые мы сами не можем решить. 아담이 지은 원죄. Первое – это грех, который к нам пришел от Адама. Это первородный грех. 이건 아담이 지었기 때문에 내가 해결할 수가 없습니다. То есть, да, Адам совершил этот грех, но он перешел ко мне, и я сам этот грех решить не могу. 그리고 보이지 않는 악한 영인 사단. И потом, невидимый глазам, злой дух, сатана. 그리고 우리의 미래, 하나님을 떠나 있다면 지옥 갈 수밖에 없는 것이죠. И потом, будущее какое? Человек, который отошел от Бога, его будущее – это ад. 죄와 사단과 지옥의 저주는 우리가 해결할 수가 없습니다. Поэтому вот эти 3 вещи – грех, сатана, ад – это то, что мы не можем решить сами. 그래서 하나님이 이 문제를 해결하시고자 우리에게 그리스도 예수님을 보내주셨습니다. Поэтому для того, чтобы решились эти 3 проблемы, Бог послал нам Христа, Иисуса. 성자 예수님은 바로 이 세 가지 원죄와 사단과 지옥의 저주를 해결하시는 겁니다. Поэтому Бог Сын, что Он делает? Он вот эти 3 проклятия разрушает. Грех, сатану и ад. 우리가 정말 하나님의 말씀을 붙잡고 기도하면 하나님은 그 기도를 받으시고 우리의 모든 인생의 저주를 해결하시는 겁니다. Поэтому, когда мы принимаем Божье Слово и держимся за него, тогда Бог Сын разрушает вот эти 3 проклятия в нашей жизни. 그리고 성자 예수님, 성령님께서는 우리에게 하나님 나라의 배경을 주십니다. И потом есть Дух Святой. Дух Святой – это наше покровительство. 우리에게 능력을 주시는 것이죠. Он дает нам, ну здесь написано, силу дает нам. Не история, а действие Святого Духа и силу дает нам. 우리가 할 수 없는 그것도 하나님의 성령께서 우리가 할 수 있는 능력을 주시는 겁니다. То есть есть те вещи, которые мы не можем делать. Но для того, чтобы мы их делали, Бог через Духа Святого дает нам силу. 우리는 다 한계를 가지고 살아가잖아요. То есть у нас же у всех есть свои ограничения, правильно? 그 능력의 한계 속에 우리는 때로는 좌절하기도 하고 우리는 넘어지기도 합니다. Но Дух Святой, Он помогает эти ограничения превзойти. 그런데 하나님은 우리를 세계 복음화할 자로 우리를 부르셨습니다. Поэтому Бог нас всех призвал как людей, которые будут совершать всемирную евангелизацию. 그럼 우리가 세계 복음화할 능력이 있습니까? А есть ли у нас такая сила по всему миру евангелизацию делать? 우리가 세계를 살릴 수 있는 힘이 있습니까? Есть ли у нас вот эта сила спасти весь мир? 우리가 세계 살릴 수준이 됩니까? Ну, наш уровень такой, чтобы спасать весь мир? 안 되잖아요. Ну, нет, не так, правильно? 그래서 예수님이 오직 성령이 너희에게 임하시면 권능을 받고 예루살렘과 온 유대와 사마리아와 땅 끝까지 이르러 증인되리라 말씀하셨습니다. Поэтому Иисус сказал, что «но вы примете силу, когда сойдет на вас Дух Святой, и будете мне свидетелями Иерусалим, Иудея, Самария и даже до края земли». 우리가 기도할 때에 성삼위 하나님께서 삼위일체 하나님께서 우리 가운데 역사하시는 겁니다. То есть, когда мы молимся, происходит действие триединого Бога. Триединый Бог действует в нашей жизни. 그래서 그 응답을 이제 천사가 가지고 우리에게 옵니다. И потом действуют ангелы, армия ангелов действует. 그런데 사단이 그것을 막는다는 거죠. Но сатана, он всегда препятствует действию Бога. 그래서 하나님이 이 사단의 권세를 멸하기 위해서
하늘 군대를 보내시는 겁니다. Поэтому Бог для того, чтобы вот этого сатану победить, который постоянно препятствует нам, Он отправляет войско ангелов. 다니엘 10장 13절 말씀 같이 보겠습니다. Давайте вместе прочитаем Даниила 10:13. Давайте вместе. «Но князь царства персидского стоял против меня 21 день. Но вот Михаил, один из первых князей, пришел помочь мне, и я остался там при царях персидских». 다니엘이 기도했는데 하나님이 그 즉시로 응답을 주셨습니다. То есть, когда Даниил молился, Бог дал вот этот ответ ему. 근데 이 응답을 막는 존재가 있다는 거예요. Но тогда было одно существо, которое препятствовало Даниилу получить этот ответ. 여기에 페르시아 왕이 그 응답을 막았다라고 나옵니다. Вот здесь сказано, князь царства персидского мешал мне. 근데 이것은 영적으로 사단을 의미합니다. То есть духовный смысл здесь это сатана. 하나님이 응답을 주시는데 사단이 가로막는 거죠. То есть Бог, Он дает нам ответ, а сатана постоянно препятствует. 공중 권세 잡은 자 마귀가 이 응답을 가로막는 겁니다. То есть сатана, он всегда препятствует, чтобы чтобы ответ, который Бог мне дает, чтобы я его получил. 그래서 하나님 누구를 보내십니까? Ну, кого Бог послал тогда? 미가엘을 보내시는 겁니다. Михаила послал. 군대 천사장이죠. То есть это ангел, который ответственен за войско небесное. 우리가 기도할 때에 우리의 기도를 천사가 하나님 앞에 가지고 갑니다. То есть когда вот мы молимся, тогда ангелы Божьи, они идут впереди нас. 그 기도를 받으시고 하나님이 성삼위 하나님께서 그 기도에 응답하시는 겁니다. И тогда, когда ангелы идут впереди, мы получаем ответы от триединого Бога. 성부 하나님은 말씀으로, То есть Бог Отец дает нам ответ словом. 성자 예수님은 세 가지 저주를 해결하면서, Тогда Бог Сын разрушает 3 проклятия. 성령님은 우리에게 능력을 주시면서 А Дух Святой дает нам силу. 응답을 주시는데 이것을 가로막는 사단이 있다는 거예요. И вот сатана, он всегда препятствует, чтобы вот эти 3 ответа мы получали. 그래서 하나님이 하늘 군대를 보내셔서 사단을 꺾으시는 겁니다. Поэтому Бог всегда посылает войско небесное и сокрушает сатану. 사단의 권세가 완전히 박살나는 겁니다. И тогда полностью сокрушается сатана. 그 이후에 바로 하나님의 나라가 임하게 되어지는 И 것이죠. вот мы это так говорим, Царство Небесное сошло. 마태복음 12장 28절을 같이 읽습니다. Давайте вместе прочитаем Матфея 12:28. Давайте вместе. «Если же я Духом Божьим изгоняю бесов, то, конечно, достигло до вас Царство Божье». 귀신이 쫓겨가면 그곳에 하나님의 나라가 임합니다. То есть вот если сатана сокрушился, это значит, туда сошло Царство Небесное. 이게 기도할 때 일어나는 일입니다. Вот такое действие происходит, когда мы молимся. 어마어마한 영적인 비밀입니다. То есть вот это очень такая глубокая духовная тайна. 여러분이 가는 현장에서 이 기도를 한다면 그 현장의 흑암은 떠나가고 하나님의 나라가 그곳에 임하는 겁니다. То есть если на том месте действия, куда вы идете, вы будете молиться такой молитвой, тогда там сокрушится сатана, туда сойдет Царство Небесное. Такое действие будет происходить. 여러분 두고 온 가정을 위해서 기도하십시오. И вот вы тоже молитесь за вашу семью. 여러분 두고 온 친지들을 놓고 기도하십시오. И молитесь за ваших родственников. 그리고 여러분들이 이제 일하러 가는 그 직장을 놓고 기도하세요. И молитесь за ваше место работы. 여러분 가는 모든 현장 속에 정말 예수 이름으로 기도해 보세요. То есть вот попробуйте на каждом месте, где вы находитесь, молитва Иисуса молиться. Вот такой 오늘 молитвой. 이런 역사가 일어나게 되는 И 겁니다. тогда будет происходить вот это действие, о котором мы говорим сегодня. 단순히 기도해서 응답받는다 이 차원이 아니에요. То есть не то, что вот я помолился и пришел ответ сразу. 우리가 기도할 때 이 영적인 세계에는 이 어마어마한 영적인 전쟁이 일어나는 겁니다. То есть когда мы молимся, на самом-то деле начинает духовная война происходить. 그래서 두 번째로 우리는 위로부터 주시는 힘을 얻어야 됩니다. И затем, мы, когда молимся, мы получаем силу, которая приходит сверху, с неба. 하나님이 주시는 힘을 얻어야 돼요. То есть нам необходимо с вами получить силу, которую Бог дает. 세 가지 기도를 꼭 하시기 바랍니다. Обязательно молитесь 3 молитвами. 첫째는 정시 기도입니다. Первая молитва в определенное время. 여러분 시간을 정하고 하나님 앞에 집중하는 시간을 가지시기 바랍니다. То есть вы определяете какое-то время, и тогда вы сосредоточенно молитесь Богу. 아침 시간이 제일 좋습니다. Самое лучшее, конечно, это утреннее время. 하루를 시작할 때 힘을 가지고 시작을 해야죠. Почему? Надо начать свой день с того, что я получил Божью силу. 하나님이 주시는 힘을 얻는 아침 정시 기도 시간. Поэтому начните определять время утром, когда вы можете от Бога получать силу. 아침에 뭐 하느냐? А что мы делаем утром? 그냥 기도하는 게 아니라 말씀을 정리하고 묵상하고 기도하는 겁니다. Не просто помолились. Берем слово, упорядочили слово, помолились на основании слова. 오늘 들려주는 이 예배 때 받은 말씀을
생각하면서 그 말씀을 붙잡고 아침에 기도하는 겁니다. Вот слово, которое мы сегодня с вами получаем, утром поразмышляйте о нем и, держа за него, помолитесь. 그리고 지난주에부터 우리 지난주에 말씀드렸듯이 보바 집사님이 그 기도 수첩을 올려드리지 않습니까? И вот, как мы говорили в прошлый раз, что диакон Вова, он всегда послание молитвенного дневника в группу закачивает. 보니까 올려드리는 시간이 점점 빨라지더라고요. Да, вот, ну, вот так закачать это быстро, конечно, это очень удобно. 그리고 아침에 딱 하루를 시작하기 전에 그 말씀을 딱 읽고 하나의 은혜 받는 하나 딱 가지고 기도하시면 됩니다. Поэтому теперь что мы будем делать? Мы будем немного раньше эту молитву закачивать, чтобы с самого раннего утра вы могли ее прочитать и, как мы говорили, на основании слова найти одну тему молитвы, что-то одно найти. 시편 32편 6절에 보니까 주를 만날 기회를 얻어서 주께 기도하라 그랬습니다. Вот здесь написано, Псалом 31, что праведник во время благопотребное молится Богу. 무슨 말이냐? 시간을 내어서 하나님께 기도하라는 겁니다. То есть здесь какой смысл? Что он определяет какое-то время, благопотребное время, и молится Богу. 그러면 홍수가 범람할지라도 그를 미치지 못한다 그랬습니다. И написано, что тогда происходит разлитие многих вод. 평상시에 늘 기도하는 시간을 가지십시오. То есть здесь говорится о том, чтобы всегда в своей жизни иметь время молитвы. 아침에 말씀을 묵상하고 기도하시기 바랍니다. Поэтому утром я желаю, чтобы вы размышляли над словом и насчет этого, на основании этого слова молились. 꼭 말씀 붙잡고 기도하세요. Обязательно, держа за слово, молитесь. 왜 그러냐면은 그렇게 안 하면 내 것이 나와요. Почему? Потому что если я не держу за слово, начинает выходить что-то мое. 나도 모르게 자꾸 종교적인 기도로 가버립니다. Вот я сам того не желаю, но как-то получается вот эта молитва религиозная. 그래서 복음적인 기도를 하기 위해서 말씀 붙잡고 기도하는 겁니다. Поэтому для того, чтобы получалась молитва евангельская, держите за слово прежде. 그렇게 기도하다 보면은 말씀이 내 삶을 지배하게 됩니다. Поэтому тогда вы, что получится? Слово потихоньку будет контролировать мою жизнь. 말씀이 자꾸 생각나요. То есть слово будет постоянно в моих мыслях всплывать. 누구를 만나든지 어디를 가든지 그 말씀이 나를 지배하기 시작합니다. То есть кого бы я ни встретил, что бы я ни делал, куда бы я ни иду, вот это слово, оно будет меня контролировать. 그걸 보고 24시 기도를 합니다. И вот мы также называем это молитва 24 часа. 24시 말씀이 생각나고 말씀에 이끌림 받아진 삶. То есть 24 часа слово приходит мне на ум. 24 часа слово меня держит. 에베소 오늘 읽었던 본문 말씀에 나오는 것처럼 항상 성령 안에서 기도하고 이를 위하여 깨어 구하기를 항상 힘쓰라 그랬죠. И как мы сегодня прочитали в главном месте из Писания, Ефесянам 6:18, написано: «Молитесь во всякое время духом, старайтесь о всем со всяким постоянством». 그러면 오는 응답이 25시 응답이 옵니다. Поэтому придет ответ 25 часов. 25시는 어떤 인간에게도 없는 시간입니다. Что такое 25 часов? Это не время человеческое, ни у кого нет 25 часов. 모든 사람은 24시간을 삽니다. У всех людей только 24 часа, правильно? 그럼 25시의 응답은 뭐냐? А что такое ответ 25 часов? 하나님이 부어주시는 응답입니다. Это значит, придут ответы, которые Бог изливает. 우리의 모든 한계를 뛰어넘는 하나님으로부터 오는 능력을 이야기합니다. То есть говорится о силе Божьей, которая приходит от Бога, которая все превосходит, все превосходит. 하나님으로부터 오는 이 능력을 부여받으면 우리는 내 능력과 상관없이 세상을 변화시킵니다. То есть если мы получим силу от Бога, тогда мои ограничения не важно. У меня будет сила этот мир изменять. 마지막 세 번째입니다. И последнее, третье. 우리는 하나님의 기도에 대한 하나님의 약속의 말씀을 찾아내야 됩니다. И также необходимо найти слово, Божье обещание во время молитвы. 제가 말하는 게 아니라 하나님의 말씀에 어떻게 기록되어져 있는지 보겠습니다. То есть давайте посмотрим, то есть не чтобы я молился за что-то свое, а что Божье Слово говорит об обещаниях для молитвы. 기도에 대한 성경 구절이 엄청 많습니다. Вообще-то в Библии очень много мест из Писания насчет молитвы. 제가 대충 몇 가지 뽑아봤는데 10개가 넘어요. Вот я примерно чуть-чуть взял, уже больше 10. 그래서 제가 지난주처럼 종이에 다 성경 구절을 뽑아놨습니다. Поэтому, как в прошлый раз, я приготовил для вас материалы, туда я поместил все вот эти библейские стихи. 지난주 제가 나눠드린 거 매일 보셨습니까? Вот вы смотрели каждый день то, что я давал, вот эту распечатку? 어디 있는지는 아십니까?
Ну, теперь знаете, где место из Писания находится, о чем что говорится. 오늘도 나눠드릴 텐데 이걸 계속 읽으시기 바랍니다. И то, что я сегодня вам дам, тоже это постоянно читайте. 우리가 기도할 때 하나님 반드시 응답하신다는 약속만 제가 뽑아냈습니다. Вот я взял вот эти места из Писания, там, где Бог говорит об обещаниях, которые Он делает во время молитвы. 시간이 얼마 없기 때문에 조금만 하고 나머지는 페이퍼를 가지고 여러분들 보시기 바랍니다. Да, мы сейчас не можем все посмотреть, посмотрим некоторые, но остальное посмотрите сами в материалах. 예레미야 33장 2절 3절 말씀입니다. Давайте посмотрим Иеремия 33 главу, со 2 по 3. 하나님이 기도에 대해서 어떻게 말씀하고 계십니까? То есть вот мы когда молимся, что Бог говорит? 같이 읽겠습니다. Давайте вместе прочитаем. «Так говорит Господь, который сотворил землю, Господь, который устроил и утвердил ее, Господь имя Ему. Воззови ко мне, и я отвечу тебе, покажу тебе великое и недоступное, чего ты не знаешь». 너는 내게 부르짖어라. 내가 네게 응답하겠고 내가 알지 못하는 크고 은밀한 일을 행하시겠다. 하나님 약속하셨습니다. То есть Бог, Он дает обещание, когда ты мне будешь молиться, то есть ко мне будешь взывать, я отвечу тебе, потом покажу тебе то недоступное великое, чего ты не знаешь. 여러분 기도할 때 하나님이 이렇게 하신답니다. То есть вот Бог, Он будет так делать, когда вы будете молиться. 하나님이 하신대요. То есть это Бог делает. 그럼 기도해야 안 되겠습니까? Поэтому неужели тогда не будем молиться, если Бог так делает? 마태복음 6장 33절 아까 읽었죠? И вот мы недавно прочитали Матфея 6:33. 마태복음 18장 19절 또 보겠습니다. Давайте посмотрим Матфея 18:19. Давайте вместе прочитаем. «Истинно также говорю вам, что если двое из вас согласятся на земле просить о всяком деле, то, чего бы ни попросили, будет им от Отца Моего Небесного». 우리가 기도 제목을 나누고 같이 기도해야 될 이유가 있습니다. То есть у нас с вами есть причина, почему мы иногда делимся темами молитвами и вместе молимся. 너희 중에 두 사람이 땅에서 합심해서 무엇이든 요구하면 하늘에 계신 내 아버지께서 이루신다 말씀하셨습니다. Вот сегодня Бог Он пообещал, что если двое о чем-то согласятся и будут вместе молиться, тогда обязательно Отец Небесный даст ответ. 힘들고 어려운 일이 있으면 정말 기도하시는 분들한테 부탁하시기 바랍니다. Вот бывает у нас что-то в жизни такое тяжелое. Обязательно тогда поделитесь с кем-то этой темой молитвы и вместе помолитесь за это. 그리고 마가복음 11장 24절입니다. И также Марка 11:24. Давайте прочитаем. «Потому говорю вам, все, чего не будете просить в молитве, верьте, что получите, и будет вам». 기도할 때 주의할 점입니다. Поэтому говорит, когда молитесь, обязательно верьте. 기도하고 구하는 것은 받은 줄로 믿어야 됩니다. То есть необходимо верить в то, что я, помолившись, получу. 그러면 그대로 된다 말씀하셨습니다. И говорится, будет вам. 그리고 누가복음 11장 9절, 10절, 13절 말씀에 나오는데요. 9절, 10절을 보면 구하면 주실 것이고 찾으면 찾아낸다 말씀하십니다. И вот тоже в Луки в 11 главе 9, 10, 13, вот 9-10 стих особенно сказано очень часто: просите, дано будет вам, ищите, получите, найдете, да? 우리가 그렇게 기도할 때 하나님이 우리에게 가장 좋은 것을 주시는데 그게 바로 하나님의 성령이 내 안에 들어오시는 겁니다. И вот когда мы молимся, то, что Бог дает лучшее, самое лучшее, это и есть, Он наполняет меня Святым Духом. 그리고 요한복음 14장 13절, 14절, 16절 말씀입니다. И также есть Иоанна 14 глава, 13, 14, 16 стихи. 이 말씀의 핵심은 예수님 이름으로 기도하면 다 행하신다는 말씀입니다. Вот здесь какой главный пункт здесь? Что когда будете молиться во имя Мое, то обязательно я сделаю и дам вам другого утешителя. 요한복음 15장 7절, 10과 16절 말씀입니다. И также Иоанна 15, 7, 16. 같이 읽습니다. Давайте вместе прочитаем. «Если пребудете во мне, и слова мои в вас пребудут, то чего не пожелаете, просите, и будет вам. Не вы меня избрали, а я вас избрал и поставил вас, чтобы вы шли и приносили плод, и чтобы плод ваш пребывал, дабы чего не попросите от Отца во имя Мое, Он дал вам». 7절 말씀에 보면은 너희가 내 안에 거하고 내 말이 너희 안에 거하면 무엇이든지 구하라 되어 있습니다. Вот здесь в 7 стихе написано: «Если пребудете во мне, и слова мои в вас пребудут, то, чего не попросите, получите». 말씀 붙잡고 기도해야 됩니다. То есть надо держаться за слово и молиться. 요한복음 16장 24절 나와 있지는 않습니다만은 똑같은 말씀입니다. Да, и вот там, Матфея
넘어갑시다. Да, 빌립보서 вот 4장 6절 7절. Пройдем. Давайте посмотрим Филиппийцам 4, 6, 7. 염려할 일이 있고 걱정되는 일들이 있습니까? Есть ли у вас то, о чем вы заботитесь, о чем вы переживаете? 여러분 마음과 생각이 완전히 빼앗기는 그런 일들이 있습니까? Есть ли у вас, возможно, какое-то дело, в которое уходят все мысли, все сердце мое сейчас? 거기서 빠져나오고 싶고 그 생각을 멈추고 싶은데 마음대로 되지 않습니까? Вот бывает такое, что я не хочу об этом думать, но не могу об этом не думать. Вот оно захватило мое сердце и мои мысли. 그럼 이 말씀을 기억하고 기도하시기 바랍니다. Вот желаю, чтобы тогда вы помнили это слово и молились. 같이 읽겠습니다. Давайте вместе прочитаем. «Не заботьтесь ни о чем, но всегда в молитве и прошении с благодарением открывайте свои желания пред Богом. И мир Божий, который превыше всякого ума, соблюдет сердца ваши и помышления ваши во Христе Иисусе». 염려하지 말고 기도와 간구로 감사함으로 구하면 모든 지각에 뛰어난 하나님의 평강이 마음과 생각을 지키신다 말씀하셨습니다. Вот здесь сказано, что если не будем заботиться, но все в молитве, с прошением, с благодарением открывать Богу, тогда вот этот мир Божий соблюдет мое сердце и мысли. 내 생각이 내 마음대로 안 될 때 이 말씀 붙잡고 기도하세요. То есть, когда у вас что-то ваше сердце, ваши мысли крадет, вот тогда желаю, чтобы вы вспоминали это слово. 저는 자주 이 말씀 가지고 기도합니다. Вот я лично часто держу за это слово и молюсь. 하나님이 내 마음과 생각을 지킨다 하셨지 않습니까? Вот я тогда, если буду молиться, неужели тогда Бог не соблюдет мои мысли и сердце? 오늘 이 시간 내 마음과 생각을 지켜주옵소서. И я так молюсь, Бог, сейчас соблюди мои мысли и сердце. 내 마음의 모든 염려와 불안이 떠나가고 하나님의 평강이 나에게 임하게 하옵소서. Бог, сделай так, чтобы все мои беспокойства, переживания сейчас ушли. Пусть только мир Твой соблюдает мое сердце и мысли. 하나님의 평강이 제 마음에 딱 임합니다. И тогда вот я чувствую, как Божий мир сходит на мое сердце. 기도는 반드시 응답되어집니다. То есть обязательно на ответ приходит. 제가 지금 나 왜 이렇게 молитву 많은 приходит ответ. 왜 이렇게 많은 성경 구절을 제가 뽑아드립니까? И почему я вот выбрал очень много вот этих мест из Писания? 이 말씀들을 가지고 기도하라는 거예요. Чтобы вы, держась за это слово, могли молиться. 여러분 상황에 맞게. И вот тогда все свои ситуации отдавайте Богу, все переживания. 혹시 머리가 나쁘다 생각하시는 분 계십니까? Возможно, есть, такие, скажем, люди, не интеллектуалы, допустим. 이 말씀 가지고 기도하세요. Вот, держась за это слово, молитесь. 야고보서 1장 5절입니다. Иакова 1:5. 시작. Давайте. «Если же у кого из вас недостоит мудрости, да просит у Бога, дающего всем просто и без упреков, и дастся ему». 연세가 나이가 들어가다 보면 자꾸 깜빡깜빡하고 잊어버립니다. Вот бывает такое, что с возрастом уже память не та, часто забываешь что-то. 이거 붙잡고 기도하세요. Вот, держите за это слово и молитесь. 제가 대학원을 준비할 때에 이 말씀 붙잡고 기도했습니다. Вот я когда поступал в магистратуру, держась за это слово, я молился. 제 입장에서 보면 기적이 일어났습니다. И вот то, что я сейчас нахожусь на этом месте, это чудо просто. 절대 붙지 못할 거라 생각했는데 붙은 겁니다. То есть вот я тот человек, который многие вещи просто не мог делать вообще. 근데 그 과정 속에 하나님께서 제가 매일 책상에 앉으면 이 말씀을 암송하고 기도했습니다. Но в тех обстоятельствах, когда ничего не получалось, я всегда перед тем, как заниматься, читать книги, я держался за это слово и молился. 여러분 약속 붙잡고 기도하면은 하나님 앞에 비굴하지 않습니다. Вот если вы держитесь за обещание и молитесь, тогда вы никогда не будете уставать. 약속 안 하고 내가 누군가에게 부탁을 하면은요, 이렇게 빌어야 돼요. 기대요. 그 뭐라 합니까 이거? 부탁. Вот так. То есть, к примеру, если я хочу, чтобы... 간절히 부탁을 해야 돼요. То есть, вот если я хочу, чтобы кто-то для меня что-то сделал, я так очень, знаете, очень сильно прошу его, прям умоляю, бывает. 그럼 이미 약속이 되어 있다면 당당하게 가서 권리를 요구하는 겁니다. А если, к примеру, уже пообещано, мне уже обещано что-то, надо смело идти и брать. 말씀 붙잡고 기도하는 건 그런 거예요. Вот мы так же само должны с вами молиться, держа за слово. 제가 이 말씀 붙잡고 어떻게 기도할게요? Вот я, держа за это слово, как молился? 하나님 지혜 주신다 하셨죠. Я так молился: Бог, дай мне мудрость. 난 머리 나쁩니다. Я глупый. 안 주시면 하나님 거짓말쟁이. То есть, если ты мне не дашь, тогда Бог, ты лживый, получается. 그렇게 기도했어요. Вот я вот так молился. 근데 진짜 주시더라고요. И он действительно дал. 왜요? Почему? 약속이잖아요. Потому что это обещание. 제가 그냥 달라고 떼쓴 게 아니라 약속 붙잡고 기도합니다. То есть я не просто
молился вдруг из ничего. Я, держась за обещание, молился. 그래서 자꾸 말씀하는 겁니다. Поэтому я постоянно говорю, надо держаться за слово, держать за слово молиться. 여러분의 하나님의 말씀이 있어야 돼요. У вас обязательно должно быть Слово Божье. 약속 가지고 기도하셔야 То есть 돼요. необходимо держаться за обещанием и молиться. 약속 가지고 기도할 때는 하나님 앞에 당당합니다. То есть если у вас есть обещание, вы молитесь, надо быть смелым. 마지막입니다. И последнее. 예레미야 29장 12절 13절 말씀입니다. Иеремия 29, 12, 13. 같이 읽겠습니다. Вместе прочитаем. «И вас зовете ко мне, и пойдете, и помолитесь мне, и я услышу вас. И взыщите меня, и найдете, если взыщите меня всем сердцем вашим». 너희가 내게 부르시면 내게 와서 기도하면 내가 너희들의 기도를 들을 것이요 너희가 온 마음으로 나를 구하면 나를 찾을 것이요 나를 만나리라. 우리가 기도하면 하나님이 우리를 만나 주십니다. То есть это написано, когда буду взывать, пойду, помолюсь, Он услышит меня. Когда буду взыскать, Он найдет меня. То есть, когда мы ищем, Бог обязательно нам является. 우리가 기도하면 하나님이 우리의 기도를 들으십니다. И когда мы молимся, написано, «Я услышу вас». Бог слышит наши молитвы. 하나님의 약속입니다. Бог, Он дал обещание. 우리는 약속 가지고 하나님 앞에 기도하는 겁니다. Поэтому, держась за обещание, необходимо молиться Богу. 하나님 반드시 응답하십니다. И обязательно Бог даст ответ. 저는 약속 붙잡고 기도해서 응답 못 받은 게 없어요. У меня нет такого, чтобы я, держась за Божье обещание, молился и не получил ответ. 약속 가지고 가야 됩니다. Вот необходимо иметь обещание. 제가 돈이 없어서 저희 아이들이 치킨 사달라면 사줘야 될 때가 있습니다. Вот у меня было такое часто, что не было денег, а надо было что-то покупать для детей, какие-то нужды восполнять. 약속했을 때. И вот тогда все получалось, когда у меня было обещание от Бога, я молился. 제 주머니에 돈이 많아도 안 사줄 때가 있습니다. И бывает такое, что у меня даже есть много денег, но я не могу их тратить. 약속하지 않았을 때. Почему? Потому что тогда я никому не пообещал, что я дам ему деньги. То есть я не 말씀 трачу. 붙잡고 기도하셔야 돼요. Поэтому необходимо держаться за обещание Божье. молиться. 그래서 말씀 붙잡는 시간을 꼭 가져야 되는 겁니다. Поэтому обязательно у вас должно быть время, когда вы за это обещание держитесь. 아침에 정식 기도 시간을 가지고 그 시간에 말씀을 확인해야 됩니다. Поэтому, как я говорил, в определенное время держите за Божье Слово, и это обещание всегда проверяйте. 말씀 붙잡고 기도하다 보면은 그 말씀이 내 삶을 지배하게 됩니다. Вот если я буду держаться за это Божье Слово и молиться, это Слово будет меня контролировать. 그 말씀이 내 생각을 지배하게 됩니다. И тогда это Слово будет контролировать мои мысли. 그게 24시 기도입니다. Вот это мы называем молитва 24 часа. 그러면 내 능력 밖에 하나님이 주시는 그 힘을 내가 얻게 되어집니다. И тогда я смогу получить силу от Бога, которая приходит сверху, и смогу превзойти свои ограничения. 그게 바로 25시 기도입니다. И вот это мы называем молитва 25 часов. 하루에 딱 5분만 기도하시기 바랍니다. Вот желаю, чтобы хотя бы в день у вас было 5 минут такой молитвы. 딱 5분만 말씀 붙잡고 매일 기도해 보시기 바랍니다. И вот так вот каждый день держать хотя бы 5 минут за слово, попробуйте молиться. 내가 알지 못하는 크고 은밀한 일을 내게 보이리라. И как было сказано, покажу тебе великое и недоступное, чего ты не знаешь. 놀라운 응답이 여러분들에게 임할 것입니다. То есть придут удивительные ответы. 기도하겠습니다. Давайте помолимся. 하나님 감사합니다. Бог Отец, благодарим Тебя. 오늘 말씀을 통해서 기도로 모든 것을 하라 말씀을 주셨습니다. Бог Отец, в сегодняшнем слове Ты дал нам такое направление. Все делать молитвой. 기도로 모든 것을 하되 말씀 붙잡고 기도하는 자들이 되게 하옵소서. Господь, сделай нас такими людьми, которые, держась за слово, молятся. 말씀 붙잡은 기도는 하나님 반드시 응답하실 줄 믿습니다. Господь, и мы верим, что когда мы держимся за слово и молимся, Ты обязательно дашь ответ. 매일 아침 5분만 말씀 붙잡고 기도하게 하시고 Господь, Ты помоги, чтобы мы могли каждое утро держаться за Божье Слово и молиться. 그게 지속되어지게 될 때 24시 말씀이 내 삶을 지배하게 되어지며 Господь, и благослови, чтобы это дело имело постоянство, чтобы мы могли 24 часа наслаждаться молитвой, когда Слово меня контролирует. 하늘로부터 임하는 능력이 25시의 응답으로 올 줄 믿습니다. Господь, и мы верим, что также придет ответ 25 часов, когда сила сверху будет приходить в мою жизнь. 그 응답의 증인 되게 하옵소서. Господь, сделай нас свидетелями этого ответа. 예수 그리스도의 이름으로 기도합니다. Именем Иисуса Христа молюсь. 아멘.